ёбаный в рот. Катился нахуй куда-то в ебеня. Ладно. Новый кадр сделаем. Дубль номер 2. Дорогие друзья, здравствуйте. Хочу рассказать вам про этот вот храповик. Рассказать, как я его делал, с какими нюансами столкнулся. Что вот это за место такое. И почему вот здесь так вот поблескивает. Значит, храповик для пресса. Такой вот заказали такую вот работу интересную. Так-то видите, он достаточно увесистый такой товарищ. Сейчас штангелем его стрельну. Оп. 35 миллиметров. Диаметр тоже большой, штангель надо брать. Такая вот замечательная штука получилась. Значит, сталь 30 х. ХС даже, вру. Сейчас шпаргалку посмотрел. 30 ХС, значит, у него сталь. У меня нету долбежного станка. У меня все в раздумье. Все никак у меня не срастается. Сейчас зима, тем более его сейчас хрен купишь. Ну, купить что угодно можно. Но затащить его ко мне — это целая эпопея будет. Ладно, не об этом. В общем, сделал я отверстие больше. Сделал втулку. Разрезал втулку и просто вварил ее сюда. Вот видно, как шов был. После этого, естественно, торцанул. Вот как шовчик был, видно вот тут. Немножко подкалилась она в этом месте. Но что самое интересное в этом храповике, его угол. Здесь не 90 градусов, здесь 45 градусов. Вот у меня просто каким-то чудом, каким-то счастьем нашлась такая фреза дисковая. Сейчас вам ее покажу. Вот, на самодельной оправке замечательно получилась фреза. Через гайку ее затянул. Вот в таком исполнении на горизонталку поставил и резал. Резал, получается, на делительной головке. То есть вот у меня зуб как садился. Вот, сейчас выставить его надо, правда. Оп. Вот таким вот макаром. Классно получилось. Конечно, помучиться пришлось не за один проход. Я ее делал, за два, по-моему. Нет, вру, даже за три. Третий я делал на маленький съеб, чистовой проход. Но теперь подходим к самому интересному. Нужно сделать термичку. Нужно сделать закалку, и очень важно не перекалить ее. Потому что предварительно изначальная, вот которую дали мне как образец, храповичок, вот он явно был перекален. Даже структуру ее видно. Она вся такая прям кристаллизовалась. Может быть, не делали отпуска, либо слабый отпуск был после закалки. Потому что, видите, он прям, ну, как стекло, он просто покололся весь. И вот тут вот тоже, вот, что видно, следы окалины. То есть после закалки никакую обработку на нем не производили. Хотя, может, это и не... Нет, это не окалина, это просто грязь. Значит, в это место у него не рабочее в принципе. Вот эта часть работает, только вот половина работает. Вот эта часть, значит, не работает. Где-то я тут даже смотрел, трещины видел. Где-то они были. Во, с этой стороны. Во, видали? Зуб прям отрывало. Вот мне кажется, вот тут тоже. Ну вот эта часть как раз и работала, сильнее всего, похоже. Она была перекалена. И вот я хочу сделать закалку чуть послабже, чтобы не перекалить ее. Насколько я ориентируюсь, единиц 55-60. Вот на что бы я бы хотел получить. Вот очень будем стараться. Печка, слава богу, есть. Сейчас запущусь, все подготовлю и очень постараюсь снять вам процесс. Что, друзья, товарищи, температура вроде у нас вышла. Посмотрим. Все отлично. Подогрев масла. Дубаст своими руками. Что, друзья, все у нас прошло успешно и удачно. Твердомером, к сожалению, померить я ее не могу,
потому что термичкой я планировал начать заниматься только летом, а сейчас у нас зима. Тепленько еще. Сейчас у нас зима, но термичка понадобилась сейчас. Заказал твердомер, он еще до меня не дошел, а придет он, наверное, прямо накануне Нового года. Так что мы еще ждем твердомер. Твердомер мы ждем. Пока что померил на твердость колхозным методом напильником. Напильник, не сказать, что он соскальзывает, он сгрызает, но как-то нехотя, скажем так. Так, где проскользит, где сдерет, ну так, поверхностно. То есть, в принципе, мне понравилось. В принципе, мне понравилось, как она получилась. Ну, дай бог, будет работать. Потом серия будет еще из 5 штук таких. Там уже поэкспериментируем. Дай бог, твердомер придет к тому времени. Может, и эту переделаем. Перекалим ее. Всем спасибо. Это совсем забыл сказать. Подписывайтесь на телеграм-канал. Ссылка в описании. Ставьте пальчик, ставьте ракету. Все, всем пока.